Всем привет, ребята! Сегодня я буду рисовать собачку. Ну, давайте начинать. Начинаю рисовать уши. Рисуем ушки вот так. Затем рисуем шерсть, торчащую на мордочке. Рисуем как какие-то завернутые треугольники. То туда, то сюда. Теперь переходим к другому ушку. Затем рисуем ушко. Теперь оно должно коситься немного в сторону другого уха. И опять же рисуем торчащую шерсть. Вот, готово. Затем мы должны пририсовать лапки. Нарисуем одну лапочку, потом подушечку и вторую лапочку. И еще раз подушку. Затем приступаем к ошейнику. Можно нарисовать между лапками, как я и сделала. Пока что-то вырисовывается, но не совсем понятно. Поэтому рисуем дальше. Теперь само туловище. Рисую я собаку породы вельшкорги кардиган. Есть, конечно, и пемброк, но я почему-то выбрала именно эту. Затем мы, конечно же, пририсовываем сюда нижненькие лапки. Рисуем одну лапку, а естественно затем другую. Не забываем про подушечки лап. Тоже так выглядит достаточно симпатично. У меня не влезло, но можете сделать и подушечки пальчиков. Чуть не забыла нарисовать ушки, а точнее саму раковину. Рисуем ее не идеально, а немножечко вот так вот, зазубренно, так скажем. Не очень так и понятно, что это собачка, поэтому давайте-ка ее разукрасим. Надо разукрасить везде, и подушечки тоже разукрашиваем. Разукрашиваю карандашом, потому что куда-то потерялся фломастер. Именно розового цвета, который я так любила. Вот, осталось только самое главное. Рисуем миленький носик, закрашиваем черным. Теперь рисуем мордочку. Под носиком делаем полукруг в одной стороне и с другой. И язык, который будет торчать из пасти. Заканчиваем до конца, а затем переходим